아이고. Что, если вы не пустите меня вперед, вы просто будете попирать чувства верующих, поэтому будет грандиозный скандал, страшнейший скандал. Так что давайте я просто пройду впереди вас. Ушел Коля. Куда ты, дебилоид, зайдешь? Блять. Опа-на! Сейчас он вообще хотят эти права в МФЦ выдавать. Ёбана в рот. Как это? Ночной режим. Блин, ебанат! Готов, слышал. Встань. Блять. Блять, ты куда едешь, дура? Ох. Блять. И встреча с отцом. Рука сама тянулась к трубке. Нужно позвонить. Пытаться объяснить, что она не жива. Вот оно нахуй, ебано, блядь. Охуеть, я тут такое заснял.
Alien live landing in the stadium in Arlington, Texas tonight. The draft is held. Might think the NFL is the biggest thing on earth. Maybe it is. Mike Tessera. Он жив? Да жив. Машина наша цела? Ну, тут главное вот это проехать. А там вроде более или менее. Герцена на 5 минут быстрее. Митрофана до Польского. Ай! О! Как же она смотрит на реку. А еще лягушки клацают. Читаю. Ну, смотрел в сторону. Думал, что-то... Ёпту. Придурки, да?